все. Ну да. Он сейчас еще выше будет, да? Очень высокий уже. 23. Ну где он еще выше будет? Это они только начинают. Как видишь, как расцветка такая будет. Ну какая? Всякая разная, очень вкусная, очень красивая. Ты потом подружкам своим расскажешь, что ты видела. Так, надо, я говорю, последний раз в области вообще. Ну мы помнишь, Помнишь, были, вот там, вот вообще на не той стороне, с той протолкнуться, стороны мы сидели, вот, направо. Да, тут вообще была на стена, выходные, наверное. стена народа, конечно. Слушай, вот это аллея вера, это капец какой клин. Обалденно. А, я забыл, Смотри, нормально. видишь, вчера были еще красные. Да, ну, видишь, он натуральный продукт. Там, И без всяких понимаешь, он в эмоций, чем? такого. Он не липнет. Да, да. Он раз, Впитывает. да, он впитывается, и кость такая, знаешь, вот как после бани, гладенькая, да, такая, гладенькая, мама себя потрогала, Ой, говорит, а где крем, я говорю, впитаться? Он впитывается, всасывается туда и начинает работать. Это алоэ вера. Я говорю, давай гоняем в этот центр обратно. И... Не, а он есть там в этом тоже. Хреново, там какой-нибудь пример, смотрите, или Друни, там еще. Там рядом с вами в порту есть. Да? Да. Там где аквариум в порту, там есть торговый центр, где статуя Колумба, туда проходит. Там есть торговый центр, там тоже есть вот эти два магазина. Вам там ближе сходить. И я говорю, слушай, мама говорит, что у нас есть там. На кухне стоит такая, знаешь, как это, ну, как сопля вот эта. Да, большая. Есть, да. Я говорю, спроси у Ирки, там 20% алоэ содержит, или там 100% алоэ, потому что такие это нет, сказать, что есть большая разница. Да, 20, плюс всякий какой-то там, какой-то я почитал, алкоголь, И летом, да, когда это хрень морковая. Там алкоголь. Да. А этот вообще, я намазал, вообще, так, буквально через несколько минут я уже сухой, папа, и все, и кожа отлично. Да, моя хорошая. а у дяди это горит, это видишь, это там одна темнота. Да, снимает, не переживай. Это снизу. Вот какие насосы надо иметь, или какой-то холодильник. Бесплатно же. Что-то... Где девушка, все цветное. Конечно, подряд. Вот этот, который я купил в аптеке, он такой, знаешь, когда чуть-чуть потел, и он начинает как лист, видишь, как мед. Такой. Ну да. Там, наверное, клиника какая. Ну да, там, наверное, там специально вот эти патогены, там все вот эти вот воспаления кожи, там вот эти вот такое, аллергичные воспаления. Ну, это лекарство. Сегодня смотреть фонтан. Скоро я могу Да. фонтан мне очень нравится. Я покупаю, Это посмотрю. Я очень-очень буду рада. Вообще нормально. Она же испанская, эта фирма Амалфи. Да? Это испанская. Я не знал. Главное, Но у эти них предложения много там. Да. Нет, смотри, у меня опять туда. Что, разрядился? Да. Ты его выключи пока, сейчас Да, не пока надо выключи. снимать, да. Да, потом будет снимать. У меня потом не так, потом не сплю. Это еще не начали. Это еще не началось, да. Это только они прогоняют. Сейчас разогревают. начнет музыка играть. Да, но
Все страшного, тебе хватит, не переживай. Потом придете еще поставить на зарядку. Потом же уже не Сейчас будет. через как минут начнет. Я просто включу, потому что там будет плохое видео не Не падает. пропустишь, не переживай. Да, я тоже удивился, что 350 всего стоит, да. Потому что вот этот ров, он дорогой такой, вот, который как бесхочет Не, такой. я сначала подумал, что это, знаешь, не просто как желе, там, ну, или такое, типа увлажняющее. Вот, что не раздражается, там кожа не раздражается. Оно такое, после загара его можно тоже, подгорел, тоже можно снять. Да, все, начинается. Смотри, Олег, смотри, как он выходит. Вау, смотри, какой желе такое. Я смотрю. Ты можешь уже включать и... Он снимает. Мама, ты хочешь смотреть? Розовый туман. Ты так темно, и мне какой-то... Он еще только разгоняет. Мама, одна. Маме Давай его еще. Может, так и будет. Давай, Тема, бери. Ну, рядом с Я потом маме все равно покажу. Папа, Давай я нажму. Все, я хочу к маме и папе.
Мне могут мама сказать, вы такие купить, где я могу звонить, если тебе кто-то звонит, то ты не знаешь этот номер, ты первый раз, то это я. Это у меня там может быть. Вы скоро купите? Да. Могут даже здесь купить. Здесь может быть, и мы пойдем смотреть. И это все. Я куплю какую-то книжку. Это одна книжка закончилась. Ну, я буду все. Вот вначале это вообще не горело. О, собачка, у тебя язык безмина, какая съедобная. Собачка книжка. Да. Дай коляска. Бабушка, даже там фонтан надо. Там мелкий фонтан. Какая интересная песня. Сейчас спят, а здесь музыка кричит. Там то же самое всё это. Опять веселила камера. Долго не делать. Праздники, да? Я знаю эту песню. Это мама и папа в радио была. Да, я знаю эту песню. А главное,